Всем привет, друзья! Так, четверг, время летит, опять конец недели. Завтра схожу на работу и все. И опять выходные. Опять суббота, воскресенье. У нас сегодня ветер. Сменился, ветер ужасный. Дует. На улице у нас сегодня таких срочных глобальных дел нет. Поэтому мы идем, вон как деревья ходуном ходят. Мы идем наверх. Идем опять заниматься ремонтом. Тюльпанчики красные у нас вообще все облетели. Нету. Вот один остался, маленький. Он так за кустиками, не сильно его трепает ветер. Вот он остался. Беленькие стоят еще. Ну уже все. Завтра, послезавтра их уже не будет. Все, цветение тюльпанов закончилось. Принесли мне посылочку. Нужно сегодня вечером, наверное, сниму распаковочку. Ой, здесь такое счастье. Я прям не знаю как. Ну, а у нас все по-старому. У нас все по-старому. Сейчас, друзья, на стол положу эту столешницу, в кавычках. Вот, сейчас делаем вот такую перемычку, скручиваем уголочки и ставим перемычку. Подбираем арматуру, ложим арматуру, прикручиваем кладочную сетку. Ну и что, и ложим. И нужно будет, не сегодня ложим. Сегодня нам это нужно все приготовить. Вот там нужно пропенить все хорошо. Вот. И заложить кирпичиком. Так, нужно ее отторцевать.
Торцую, чем Бог послал. Больше нечем. Больше нечем. Так. Так. Так, прикрепил я рейку, ну, она чуть живая. Поэтому я сейчас хочу здесь поставить еще пару вот таких уголков. Вот я один взял. Вот один сюда. Сейчас прибурюсь к стенке. И сюда вкручу. И здесь к стене забурюсь. И чуть дальше здесь еще. Вот здесь тоже. Поставлю уголок. Забурю, прикручу. И будет оно стоять 300 лет. Главное, чтобы там кирпичи снаружи не вывалились. Вот так, пару дюбелей.
стоит. Там я все пропенил. Вот эту и вот эту саморезами обтянул. Все тут отлично. Еще мне кирпич буду поднимать уже. Еще вот здесь нужно будет пропенить вот эту щель. Вот здесь. И будет все по красоте. Будет все красиво. Так, завтра, сейчас я пойду посмотрю арматуру. Мне надо 2 арматурки, хотя бы 8-очки, чтобы туда вложить их. Оказывается, она на уголки ляжет, и будет она там прекрасно. Я ее чуть-чуть приподниму, чтобы раствор под нее протек. И все, здесь положим, сколько тут кирпичей рядов ляжет, не знаю, 3, наверное, 4. И все. Завтра, наверное, будем замешивать растворчик и потихонечку начинать залаживать. Так, ну вот была полная емкость воды, нужно докачивать. Каких-то вот таких вот летает, что за звери такие летучие. Вот их полная ванна это понападала. Плавают везде. Так, сейчас шлангочку оттянем туда. И нужно качнуть воды. Так. Кунаем. Открываем. Надо кран купить. Кран купить, перепаять нужно срочно. Ну и все, пускай набирается теперь. Потекла водичка. Потекла. Ветром выдуло все. И вот медведка проползала. Вот гадина. Вот гадина такая. И здесь вот это след. Я же говорю, летучий крот. Летучий крот. Роет. Медведка, медведка. А в каких-то регионах и нету ее. Такого зверя. А у нас вот на Дону водится. Пакость такая инопланетная. И вот у нас ее не было раньше. Как-то сарай чистили мы. Помню, что осень была. А свиней много было. 18 держали. Вот. И навоз вычищали, уже холодно было. И я в огород его сносил. На улице кучка была. И все это по огороду в зиму разбросал я. И вот в этих кучах, вот у нас в компостных, в навозных, там рассадник вот этой заразы.
И вот с тех пор начались у нас проблемы вот с этой медведкой. И выводим, и травим. Ну, становится меньше, но все равно докучает. Докучает. Вот у нас такая погода всегда. Вот пионы должны зацветать. Вот, посмотрите. Вот должны. Ах, красавцы какие. Как пионы зацветают, так и ветер. У нас ветра, вот это апрель. Середина апреля, конец апреля. Ветра дуют. Ежегодно. Такой восточный. И меняются отовсюду. Федор. Федя, иди сюда. Иди. Иди, маленький мой, иди сюда. Иди сюда. А где ж Петрович? А где ж Петрович делся? Федя, иди сюда. Иди сюда. Федя, иди сюда. Иди. Ты мой маленький. Старикашечка мой. Старикашка. Так, все, друзья, сел, зашел в Дзен. Смотрю, вот Александр Оптимист. Какая у него умная стиральная машина. Какая умная машина. Сама стирает и сама слаживает. Тезка, привет. Все смеркается. Тучи ходят вокруг нас. Ветер дует. А дождиком и не пахнет. Дождиком не пахнет. Все, друзья, всем пока. Всем до завтра. Завтра, если все будет нормально, будем мешать раствор, класть кирпичи. Всем пока.